стихи про себя. У меня тоже, наверное, нет таких стихов, которые были прямо про себя, про себя, но о том, что в каждом стихотворении, которое пишет человек, есть что-то про себя. На вокзале. Осколками зеркал небо разрезано, дождливое, серое над вокзалом. И иногда постоять здесь полезно. Здесь дождливых имен, здесь забытых имен остается навалом. Здесь так много кричали, ругали, сипели, целовали, как будто идя на войну. Здесь бежать и остаться так сильно хотели, пополам докурив сигарету одну. Замиранием мы сжимали ромашек охапки, на перроне встречали большую любовь. Здесь стучало, звенело в висках через шапки этот бешеный пульс, разгоняющий кровь. Обнимали друзей, потрепав верно челку. Столько лет за спиной называли сестрой. Здесь не клали с собой в чемоданы иголку. То, что в сердце застряло, хватало одной. Покидали дома, видно был на то повод. Здесь шептали прощай, просто так, в пустоту. Вспомнив детство и милый родительский город, с бутерброда колбаску снимали коту. Иногда прихожу я встречать тут рассветы. Я больна, медицина не лечит меня. Меланхолия, вот кто повинен за это. Это место, как странно, вакцина моя. Сны. Мне снятся. Мне снятся залитые маслом паркеты, и голые люди, и маски надеты, и люди, те словно с полотену босха, застыли в мозгу, как скульптуры из воска. Мне снятся. Мне снятся моря и дома под цунами, сметает внутри все шкатулки волнами, секреты заляпанных страстью подушек, обиды потрепанных детством игрушек. Мне снятся. Мне снятся шаги тихим стуком по крыше. Я сделаю музыку чуточку тише. Быть может, их мать через окна услышит. Вдруг сердце кольнет и поднимется выше. Мне снятся. Мне снятся чешесы, что стекают под ноги. Как жаль, впереди километры дороги. Все снятся упреки, их так не хватает. А пока засыпай, так быстрее снег растает. Очень скоро. Домашности вы мне себя сейчас побольше. Печенье и горячий шоколад. Засесть за книжку, что потолще, при доме, где цветет вишневый сад. Дубовый стол на толстых старых ножках. Собрать за ужином семью. Насыпать хлебных крошек за окошком. На радость серому под крышей воробьем. Начну следить, быть может, я за домом. И чашки с кофе всюду собирать. И позвоню забытым я знакомым, чтоб на пирог с крыжовником позвать. Я заведу себе собаку Клёпу. И буду с позаранку с ней гулять. Не будет Клёпки дома одиноко. И не уйдет хозяйка в ночь опять. Потом я даже выйду замуж, варить борщи, рожать детей, заботливо и нежно стану, оставлю плен навязчивых идей. И это, знаю, будет очень скоро. Вы скоро не узнаете меня, скажу я непременно гордо, в руках бокалом не самурусскую извиня.